Смотрите, это я, Аслан. Вот сейчас я буду залезать на вот эту высокую гору. Залезай. Была не была. Это типа того, но вам будет кажется, что это логово сиреноголового. Оказывается, это нет, это этот. Просто обычная затриллионская гора, которую папин друг купил. За триллион. То есть за 2 триллиона. Вот эту землю. Вот эту всю землю папин брат купил. То есть этот папин друг. Вот. Это вам будет кажется, вот этот рай будет вам кажется, что это логово сиреноголового. Ну, по погоде, так. Но нет. Придется обратно спускаться, как так. Так, километр в час. Буду падать. Вот так, вот так, вот так. Вот. Вот. Это раньше тут детский сад был, вот так. Это сгоревшие вот такие трубки какие-то. И вот наш рай. Тут трава есть, честно говоря. Я из школы сам ничего не понял, куда иду. Вот палка первая. Нафиг она будет доллар. Так, идем. Смотрите, какая огромная творище Бог создал. Вот это да, класс. Можно тут спокойненько лежать. Вот это я. Иду.